Кто или что стучит в вашу дверь? А тут не то, что стучит, тут мычится. Так, что за выбор? Угу. Так, ну смотрите, тут в ближайшее время вам будет сделано предложение по поводу работы. То ли новая работа, то ли перевод на какую-то работу. Предложение сделает женщина, начальница, и вы на этой работе новой сможете воплотить свои амбиции, свои желания, свои идеи в жизнь. Причем об этой работе вы давно мечтали.